Комбинация называется «Мини-подполковник», а очередную звезду сестре хотелось бы вручить на сегодняшнем празднике. Девочка, пускай сияют звезды не только на погонах, но и, конечно, в, своей, в твоей жизни. Я уверен, что будет какая-то звезда падать с неба. Ты, конечно же, загадаешь желание. Я уверен, что желаний будет много, но одно из них я, ну, просто искренне в это надеюсь, что это желание будет что-то доброе, светлое в адрес своего брата и в адрес уже, конечно же, сестрички. Итак, какие же слова будут загаданы, когда будет падать очередная звезда, мы узнаем от сестры Ирина Тубазе. пожелания э, вношу и э, номинантов и одно из пожеланий которое бы хотела сказать твой адрес э, у, я знаю что есть мечта куда-то вместе со своими друзьями поехать отдохнуть Постоянно, и это мне говорит не одна туристическая фирма, жалуется, звонили по телефону говорят, постоянно находятся какие-то отмазки. Так вот, никаких отмазок больше не было. Выбирайте сами любую страну, едьте отдыхать. И э, вот этот вот подарок, который Олеся с Виталиком хотели бы э, вручить, это такой вечный двигатель. Вот он, вот тут вот включается, и полетели. Чулка моя, мотор Чегода, Яна Лестенко, под ваши аплодисменты! Любите ли вы буги-буги так, как любим его мы, как бы в танце, спрашивают все, кто был на танцевальной площадке. Хочу еще отдельное внимание обратить на э, экстравагантную обувь э, очаровательных танцовщиц. Это отдельный аплодисмент. Вы, кстати, и знаете, что я хочу вас попросить? Чтобы очередные странички вы с гордостью обязательно вслух читали всех своим друзьям через год, через два, через двадцать 25, через 50, потому что эта история любви, которую вы начали, она не должна заканчиваться. Ваши аплодисменты авторам этой истории. Олеся и Виталий, Ура! Гасим свечки, не гасим эмоции. Занимаем места за праздничным столом. Было сказано о том, что это очень надежный человек, человек на которого всегда можно положиться в любую минуту. Поэтому подарок будет очень символичный. Мы хотим подарить вам вещь, на которую тоже всегда можно положиться. Совершенно верно. Это подушка с хорошим настроением. Вот он доступный, недоступный.